Добрый день, дорогие подписчики. Мы на канале Самое Интересное. Сегодня мы будем рассматривать вот такой вот вид газ-плиты в поле, в степи, на природе, на рыбалке, на охоте, хоть где. Берешь чурку, распиливаешь ее в 3 местах. И один из пропилов делаешь чуть-чуть глубже, чем эти два. Наливаешь бензин в середину. И вот все, она разгорается. Сюда ложишь 2 палочки и, пожалуйста, ставим кастрюльку. Сейчас я вам все покажу. Охуеть, ну я Вот так вот ложишь 2 сырых палочки, чтобы воздух проходил. Огонь, было место огню, движение. Ставишь кастрюльку и все дела. Называется финская свечка. Вот, пожалуйста. Нихуево, да? А? Пожалуйста, вот он и газ-плита. Кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. До свидания, до скорых встреч.